Всем привет! Привет, привет. Мы собрались в Costco, но у нас тут до Costco надо турне совершить. Попробуем сейчас заехать в Walmart, сдать. Помните, я вам показывала вот этот вот термометр для мяса, который ведет себя неадекватно. Попробуем сдать, потом еще заедем в CVS. Я, кстати, заказала для Леши небулайзер дышать. Кто не знает, что такое небулайзер, это такой аппарат, который жидкость, которую в него заливаешь, превращает в такой, Аэрозоль. ну, в пар холодный. Кто-то делает, какие-то небулайзеры делают и горячий пар, но мы взяли который холодный. Для того, чтобы он дышал и для того, чтобы у него кашель проходил. Но жидкость я для него не заказала. Можно, в принципе, налить туда боржоми, но ее тоже надо купить. А на Амазоне эти жидкости тоже продаются. Ну, что-то типа, я не знаю, физраствора или что-то такое. В общем говоря, солененькая водичка. Они очень почему-то с какой-то долгой доставкой. Я не знаю, может быть, ажиотаж сейчас. Ни в какой аптеке, нигде у нас в городе нет небулайзеров. Видимо, раскупили, потому что, наверное, лечатся таким образом от последствий коронавируса и прочих вирусов. Вот. Так что заказала на Амазоне, а жидкость надо в аптеке купить. Так что едем. Не только мы желаем что-то вернуть. Вон, видишь, люди несут тоже всякие какие-то приборы. Вообще очереди не было. 2 секунды, меньше минуты. Без вопросов вообще приняли. Красота. Юрий тут нашел аттракцион в аптеке. О, сейчас он проверит плоскостопие. И что она делает? Ага, get started, жми. Так, сейчас, подожди. Правильно встал? Распластался? Окей, все, давай. Подтвердите, что вам 18 лет. О, смотри, у меня нормально. Ну, судя по картинке, да. У тебя плохое Неужели? плоскостопие? Подожди, он говорит, вес перенесите. Вот так, держись за эти штучки. За поручни, говорит, держитесь. Это коронавирус. Ну, хотя бы локтями наклони. Lift your right foot. Поднимите ногу, говорит, одну. Встаньте на одну ногу, да? Ну, и поэтому держаться надо. Вот, видишь, все-таки, Есть, да, плоскостопие? когда вес на одной ноге. Когда на 2 ноги нормально. На 2 ногах плоскостопия нет. Теперь left foot. Давай. Прикольно. Вот видишь, у меня Угу. на большом пальце. На большом пальце плоскостопие. Сейчас они тебе порекомендуют, какую стельку взять. Да, видишь, этот... Анализ, да, говорит, закончен, хорошо, говорит. видишь? Да, на правой больше. У меня на правой больше так и было все время. Да. Так. Вот, говорит. Говорит, это что, говорит, на левую, что ли? И то, и другое, типа, мне подходит, да? Да, вот это на полную ногу, а это только на 3 четверти. Угу. Смотри. А это вообще... А где на полную ногу? Это можно purchase in store, а это онлайн. Онлайн, да. А где вот, как вот она выглядит, где она? Это поверх просто. Вот это заменяет стельку, то есть надо вытаскивать родную стельку и вставлять вот эту. А это можно просто поверх. Если это не вытаскивается стелька? Вот, тогда вот это бери. Окей. Понятно. Она будет съезжать, мне кажется, нет? Ну, не должна. Ой. И где она находится, такая это стелька? Сколько она стоит? Вот, видишь, она говорит, вот такая тебе нужна? Наверное. Красная. SF 440. Да? CF. Подожди, где она? Вон она внизу. 440. Смотри, это самое сильное, что ли, или наоборот? Ну, я не знаю. Ну, то есть... All day. Immediate all day pain relief. Еще и pain relief, смотри. Ну, типа pain relief будет как эффект. Тут написано одна пара.
И где сама-то стелька, я не Где-нибудь помню. там, за углом. Это просто... За углом ничего нет, там таблетки. Не, мне интересно, просто 440 это что, самая большая или самая тонкая, наоборот? Я без понятия, дурочка. Наверное, Давай сравним. Вот чем наверное, отличается самая тонкая. 410? Да тут плохо так напечатано. Мне кажется, надо вот здесь сбоку смотреть, они там должны быть. Так. 1 пэр, 3, 4. Тут не сказано. Чем отличаются? Да. See back to open. Короче. Понятно. Ну, где стельки, Понятно. непонятно. Сами Что стельки ничего где? непонятно. Они обычно вот, ну... Ну, нет, тут сделаны. нету. Может быть, с другой стороны. Не, ну это я так, я не буду их брать. Просто хотел А посмотреть. чё это? Нету, короче, стелек. Да, ну ладно. Вот это ингалятор. А, это для вот этого Викс, который горячим, да? А нам вообще нужна жидкость. Вот это... Нет, это просто для носа. Да, вот это вот типа того. Это назал спрей, но это вот солин, это вот, который промывать нос. Вот видишь тоже назал мист. Вот сразу мисс. Вот, но видишь, нам нужен для накапать в этот небулайзер и дышать им. Но это вот такую штуку надо взять. Ты уверена, что она для небулайзера тоже подойдет? Ну, думаю, да, это же просто жидкая штука. Saline spray is not manufactured or distributed by Volins Custom Products. Ну, короче, distributor of Ocean. Ocean. Так, а вот смотри тоже Steam Inhaler. Да, инхейлер. Да. А он тоже это нагревательный. Ну, А вот еще смотри, а, что это. это промывать нос. Это типа ирригатор, но для носа. Ага. Вот, кстати, вот здесь тоже какие-то А, инхейлеры, вот такие. Ну, это для носа Как пшикалки, что-то. наверное. Но это Да. опять же, да, для носа. Так, а вот это вот... это вот для вот этой штуки, да, наверное? Скорее всего. Вот какой-то, смотри. Вот, видишь, что это такое? Промывать нос тоже, да? Какие-то пакетики. Да. Растворять, наверное, да? Скорее всего. Но мне кажется, вот это подойдет, потому что вот в Амазоне, когда ищешь вот этот ирригатор, ой, в смысле, вот этот инхейлер, небулайзер, то он тебе вот эту вот штуку рекомендует. Для него, типа, наливать. Короче, есть еще вот такая штука, но ее надо разводить, пакетики. А вот ты разведешь, и сколько она? Каждая по 3 грамма. И сколько тут воды надо наливать? Это тоже для омывания носа. Короче. Сейчас еще в Волгоград, наверное, съездим, посмотрим там. Здесь всякие синусы, говорит. Вот, видишь? Вот, смотри, вот это же... ну вот это тоже промывать, да, нос? Да. Вот такие же, как там. Да, Нос только от спрей. Волгринса, да? Так, ладно. Да, все то же самое. Вот это что такое? Это тоже. Смотри, с алоэ. Так, где же эти баночки, бутылочки? А вот это вот, смотри, это увлажнитель, да? Не знаю, где капсулы. Что-то тут вообще все плохо с этим. А вот, смотри, тоже... это такой же, да? Слушай, вот здесь вот что-то было. Да. Видимо, может быть, здесь они были. Это для них, это для него. Для вот этого ингалятора. Не убейся, дорогой. Вот здесь можно посмотреть. Тут смотри, то же самое, что там. Пакетики вот эти. Но здесь 100 пакетиков 12,49, а на сайте я видела, что 8 с чем-то. Волгринс. Может, не актуальная информация, конечно. Но это вот то же самое. Это wash system, видишь? Но я думаю, что состав есть и такой же. Да, для ингаляции нужен проще состав. Нужно только соль. Ну почему? Может быть, нет. Да. Кстати, вот такой вот я сироп Лёше давала.
Вот он более-менее ему помогать стал. Это с каким-то черным медом, с листьями плюща. Вот только вот этой какой-то нету элдерберри, но похожий прям по составу вот этой фирмы. Хороший сироп. Короче, не стали мы брать эту штуку. Купим минералку и ессентуки в русском магазине. И не будем париться. Мы еще забежали в русский магазин. Так, кукурузной каши опять нету, да, походу? Хочу кукурузную кашу взять, кукурузной каши нету. Ах, жаль, жаль, жаль. Вот это вот не хочу. Я хочу крупную. Нашел? Боржоми, да, стеклянный. А еще есть. Это на Беглаве. А ессентуков нету? Нет. Вот все, что есть. А, вон ессентуки. Они в пластиковой бутылке, мне кажется. Не настоящие? Ну, может и настоящие, но... А давай посмотрим, сколько в них этого, ну, в составе. Там не написано, сколько там соли. Гидрокарбонаты. А ты не хочешь березовый сок? Нет. Как-то, не знаю, не любитель. Ну, мне кажется, он вкусненький. Так, что берем? Боржоми, да, берем? Да. У нас весеннее удобрение. Середина января. Весеннее удобрение. Мне кажется, хватит. Юрий удобряет наши цветочки. Заботливый наш папочка. Пойдет, пойдет. Видите, обкорнал все бугенвилию. Она сбросила всю почти листву. Зима на дворе все-таки. Решили ее удобрить. Каким-то там удобрением. Минеральным или каким-то? Каким-то, да? Голубым, в общем. Наверное, минеральным. Смотрите, какие у меня уже вылезли гиацинты. Не знаю, почему здесь вот так вылез, хотя они, ну, были посажены, ну, как видите, в разнарядку. Вот. А здесь вот, смотрите, уже прям совсем большенькие. Думаю, к концу, может быть, через пару недель, ну, не знаю, может, побольше, зацветут. Заставила Алексея снять пижаму, чтобы ее постирать. Посмотрите. Прикрылся, говорит, посмотри на меня, говорит, я выгляжу странно, да? Очень. Мне, говорит, холодно. Что ты не оденешься? Оденься. Одевайся, одевайся. Папа, ты вернулся. Да. Ты вернулся к сбору своего корабля. Да. Тебе еще много? Половину, наверное. Еще. Да ты чё? Да. Ты же говорил, что ты почти все собрал. Нет, я говорю, что я половину Или это у собрал. тебя ожидание vs реальность? Да. Понятно. Через сколько есть надежда собрать? Ну, не знаю. Пару вечеров? Может быть, успею сегодня. Да ладно. Ты вот эту половину собирал 2 раза. А, да, ну значит пара. Значит, пару вечеров. Но видите, прогресс есть. Закончу. Боже, ты решил сегодня закончить? Сколько там листов осталось? Вот. 2,5. Обалдеть. Смотри. Ого. Вот это да. Вы поглядите, он это сделал, товарищи. Еще нет. Ну, практически. Кто-то сомневался. Практически, да. Респект тебе и уважуха, Юрий. Так, на всякий случай 10-15 Да. вечера. Угу. А он тут клеит, клеит.